Добрый день, меня зовут Анна Комиссарова, я основатель бизнес-инкубатора Бисапон. Сегодня в рубрике «1000 ошибок продающего вебинара» мы рассмотрим такую тему, как храп на всю аудиторию. Что это такое? Ну, слово «аудитория» вас уже натолкнуло на мысли о лекции, об институтах, об унылых, неинтересных спикерах, и вы, в общем-то, очень-очень даже близки к пониманию сегодняшней нашей темы. Потому что многие эксперты приходят в онлайн-образование действительно из оффлайн образования. И они привыкли, что чтобы что-то объяснить очень хорошее, полезное, они сначала дают определение, страшное-страшное определение, которое никто не знает, и которое уж точно покажет, какие они умные. Потом долго-долго его разжевывают, и только после этого переходят к сути вопроса, вообще зачем нам это определение, что оно нам даст. Поэтому, уважаемые эксперты, уважаемые продюсеры, обязательно удаляйте храп из аудитории. Вы сначала объясните человеку, зачем ему это нужно, и тогда он, может быть, уже начнет вас слушать. Но вот эти вот лекторские замашки действительно убирайте. Онлайн и офлайн, они очень сильно отличаются. Если в офлайне к вам пригнали студентов на курс и их заставляют ходить, то в онлайне совсем иная ситуация. Здесь нужно человека замотивировать, сделать ему интересным ваш курс. Тем более, если речь идет о продающем вебинаре. То есть мы сейчас говорим только о продающем вебинаре. Я даже не говорю, насколько интересными должны быть ваши уроки, должны быть ваши лекции после того, как вы на продающем вебинаре уже продали человеку ваш курс обучающий. Но и сам вебинар должен быть интересным. Нельзя строить его с точки зрения лекторных занятий. Иначе, да, у вас будет храп в аудитории. В лучшем случае люди будут молчать, храпеть за компьютерами. Но, как правило, если начинается такая лекция, тогда человек либо уходит с вебинара, либо уходит по своим делам. Да? В лучшем случае, когда он уходит с вебинара, вы это по метрике отследите, да, что, что как только началась лекция, да, тут же люди ушли. Да? Но ведь некоторые оставляют вебинар включенным и уходят по своим делам. Борщ варить, да, домохозяйки, если слушают, пылесосить, еще что-то. Поэтому никаких лекций. Сначала заинтересовали, потом, если прямо уж очень нужно, и действительно какой-то у вас супер уникальный контент идет, и слова ваши никто не понимает, тогда да, тогда вы их, пожалуйста, расшифруйте дополнительно. Надеюсь, что храпа на ваших лекциях не будет. Но если вдруг вы так случайно у кого-то на вебинаре позволили себе заснуть за компьютером, обязательно отправьте этому человеку ссылку на мой YouTube-канал, ссылку на это видео, и поделитесь действительно вот этой полезной информацией, также совершенно безвозмездно, как я с вами делюсь. Обязательно оставляйте свои комментарии. Какие-то ошибки я еще не рассказала. Всего их будет 1000 озвучено. В жизни их, конечно, намного больше. Вот, посмотрите обязательно выпуски, которые были раньше. И пишите свои наблюдения за рынком, потому что рынок не стоит на месте, онлайн-образование очень хорошо и быстро развивается, и, конечно же, с появлением каких-то новых технологий будут появляться и новые ошибки. Я пока останавливаюсь на самых-самых распространенных, самых базовых, исключив которые вы сможете сохранить дружеские отношения со своими лидами и превратить их в клиентов, которые принесут вам стабильный доход.